Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. В этом видео я расскажу, как промыть систему охлаждения двигателя с помощью обычной лимонной кислоты. Нам понадобится 100 грамм лимонной кислоты и 5 литров обычной водопроводной теплой воды. Открываем расширительный бачок в первую очередь. Слышен шип, значит пробка работает нормально. Видно, что много ржавчины и срочно необходимо менять тосол. Теперь берем подходящую емкость, у меня это старый таз. Поставляем под двигатель автомобиля и откручиваем пробку заглушки системы охлаждения. Кран печки при этом должен быть открыт. Берем ключ на 14 головку и откручиваем пробку сливного отверстия системы охлаждения. А пока сливается старый тосол, берем 5 литров чистой воды и разбавляем в ней лимонную кислоту. Вот лимонная кислота полностью растворилась в воде, комочков нет, и можно заливать ее в систему охлаждения двигателя. Видно, что тосол полностью непрозрачный и представляет из себя ржавую жижу. Теперь закручиваем пробку сливного отверстия системы охлаждения двигателя на место и заливаем кислотный раствор. При заливании раствора необходимо завести мотор и дать ему поработать, чтобы он ушел в систему охлаждения. Вот я прилично покатался по городу, двигатель хорошо прогрелся, и можно посмотреть, что же случилось с раствором кислоты. В бачке видно, что жидкость стала очень коричневой, как была до этого. Я еще солью жидкость из радиатора, открутив нижнюю пробку. Раствор лимонной кислоты поменял свой цвет, стал темно-коричневым. Значит, нужно промывать двигатель еще. Промываем систему чистой водопроводной водой и снова заливаем раствор лимонной кислоты. Вот видно, что вода еще бежит ржавая, значит нужно промывать еще. Вот я проехал второй раз и посмотрим, какая сейчас будет вода. И видно, что еще осталось грязи много, но уже она почти черная. После промывки кислотой необходимо залить обычную крановую, но горячую воду и еще дать двигателю поработать 10-15 минут. И вот произошла последняя промывка обычной водой. Вода уже чистая, значит можно наливать в систему охлаждения двигателя тосол или антифриз. После этого закручиваем плотно пробку сливного отверстия системы охлаждения и радиатора охлаждения и заливаем новый антифриз. Пробка радиатора выполнена из пластмасса, поэтому необходимо ее откручивать, когда двигатель немного остынет, потому что ее можно легко сломать. Я уже раз ее менял. И закручиваем пробку болт системы охлаждения двигателя. Я буду заливать в этот раз зеленый антифриз фирмы WAMP. Объем системы охлаждения двигателя 7 литров. Но 2 литра никогда из нее не выльешь, поэтому я заливаю всего 5 литров.
Этот антифриз ярко-зеленый и необычного светящегося цвета. Все пролитое необходимо будет убрать для того, чтобы не портился кузов. Теперь необходимо помять резиновые патрубки для того, чтобы воздух вышел из системы. Слегка прокачаем машину для того, чтобы антифриз попал во все маленькие отверстия полости двигателя. Теперь заводим двигатель, даем поработать ему 5 минут и проверяем уровень жидкости. Теперь ждем, пока двигатель прогреется до максимальной температуры, заработает вентилятор охлаждения радиатора и можно проверить уровень антифриза в бачке расширения. И дольем антифриз до верхней метки расширительного бачка. Закручиваем крышку и можно ехать в путь. Вы были на канале Дело Мастера Боится, смотрели видео о том, как промыть систему охлаждения двигателя автомобиля с помощью обычной лимонной кислоты. Пишите свои замечания и комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.